Короче, ребята, вот наша проблема. Синий вкладыш, стертый, просто жесть. Вот аж стружка в мотор пошла от вкладыша. Синий бугель. Ребят, синий шатун. Просто синющий. Выняли, болты попадали. Так, коленвал вроде бы как еще более-менее. Думаем подкинуть новые вкладыши. И шатун. Приволокли мотор. Вроде такой самый. Ха-ха. Что, Макс, будем ковырять движку? Тут же вроде крутится, да? Ну, ходит тут. Работает тут. Будем отсюда драть шатун все полностью. А там зажмем, посмотрим, будет ехать или не будет. Так вот, ребята. Что может быть, когда не поступило масло на смазку? Вот такие вот дела. Это который был? Первый, да? Это сюда. Вот этот целейший укладыш. А вот этот вообще пиздец вытерло. Ну, вытерло так вот, что, да. И бугель синий, и этот синий. Что, ковыряем эту, да? А право-лево, лево-право. Есть разница, чи нету? Хрен его знает, да? Сейчас подивимся. Завели пушку, надо. Сам трогает. Да стой, глянем. Ой, чуть-чуть горячее, а за ним. Ушиба. Что, нравится сам? Я давно снял.